Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог на канале Астро Инспирационы. Таро расклад. Что случится, что произойдет в ближайшее время? События и неожиданности ближайших дней. И, конечно, мы будем с вами рассматривать события именно июня месяца. И это будут те вопросы, которые не совсем умещаются в рамках времени, потому как у нас июнь месяц, он проходит в разных энергиях, и вроде бы так начало Венеры в Раке, оно может быть достаточно спокойным, но в середине нас ожидает новолуние в Близнецах, а сейчас там Уран, и в принципе с 15 июня это может быть как получение какой-то информации, в средствах массовой информации мы можем что-то услышать, но безусловно Близнецы это коммуникация, как будто договариваться нам придется. И завершается месяц, в самом конце Меркурий уходит в ретро-движение. Это всегда, какая-то такая заминка. Но и в то же время это вот такое волшебное время, поскольку у нас еще Юпитер, самое главное, Юпитер и Венера, вот это две планеты, которые путешествуют в разных немножко энергиях на протяжении всего месяца. Так вот, заканчивается тем, что Юпитер переходит в знак Лев практически на целый год. И это больше, конечно, наше достижение. Поэтому начинаться месяц может с эмоций. Где-то в середине месяца на нас может обрушиться какой-то шквал информации. И вот именно на достижение конец месяца мы будем, как-то более ориентированы. Именно на достижение. Достанем с вами 6 карт. И первая карта, а что вас удивит, что для вас и будет как раз внезапно. С кем будут связаны эти неожиданности, внезапности? И к чему это приготовиться? В конечном итоге во что это выльется? Как изменится ваша жизнь, мои дорогие козероги? Посмотрим с вами карту отдаленного будущего. Ну и достанем карту совет, которую откроем в самом конце. Что же там для вас внезапно, неожиданно? О, как все серьезно. Аркан Император. Во-первых, у вас самих сильная позиция. Хотя это ведь карта организации, буквально, да, конторы, офисы, учреждения, организация вашей жизни. Возможно, есть какой-то конкретный человек. И это может быть, вот если мы говорим даже в личной жизни, тот человек, который старше вас, или иногда это вот, как отец, например, да. Это может быть руководитель, если мы по работе. Это могут быть вопросы вашей личной карьеры, желание оказаться на другой ступени лестницы иерархии. Но, возможно, вам придется договариваться с несговорчивыми императорами. Поэтому к этому моменту быть готовым или где-то, если мы говорим, коммуницировать придется, договариваться. Поэтому будьте мудрыми императорами. Есть две вещи, которые мы не можем изменить. Внешние обстоятельства, и мысли людей. Вот, увы, на это мы не влияем. Тем не менее, тут вас как карты зовут в будущее. Вот буквально с первых карт. Поэтому у вас это может быть связано. Посмотрите, тут на заднем плане карты как раз один из символов Меркурия. Корабль. Вполне вероятно, доброе время, буквально где-то с первых дней, не наступить на горло собственному желанию, а подумать, каким альтернативным способом я могу его достичь. Или рассмотреть какое-то, может быть, даже предложение, а возможно, это ваш личный какой-то собственный инсайт, хотя я не исключаю, вы можете получить какую-то новость, которая вас буквально позовет в дорогу. Но вот посмотрите, договариваться, да, у нас тут жонглер двумя пентаклями. И эта карта говорит, что тут вот сейчас, может быть, в июне, именно решение какой-то темы наиболее важно. Для кого-то из вас нужно быть внимательным к деньгам. Все же карта больше о том, что мы обойдемся, как будто это вот сейчас не на первом плане. А вот осуществление какой-то вашей либо мечты, либо идеи, или то, чем вы занимались. Может быть, конкретный даже вопрос. И от того, как ты договоришься, не заплатишь именно, мои дорогие, а от того, как ты сумеешь прокоммуницировать, будет зависеть исход дела. Вот смотрите, здесь у нас корабль и здесь. Правда, это может быть много информации. Возможно, вам придется контактировать со сложным человеком. И здесь кто? А вот смотрите, как интересно. Вот четко карты сказали, да? Будущее уже на пороге. Два старших аркана, император и колесница. Может быть, в какой-то момент и придется так вот балансировать.
как ловить вот эти, да, пентакли, будем говорить, ну, поскольку тут жонглёр. Может быть и внутренний баланс, да, какие-то сложные разговоры. Император, опять же. И наш импульс внутренний, он может где-то, ну, быть очень таким ярким или идти в противодействие тому, что говорит этот император. Почему нет? Но явно мы себе скажем спасибо, если мы себя сдержим или не пойдем в какую-то конфронтацию вот от начала до конца. И карты поясняют, зачем вам это нужно. А потому что у тебя сейчас на кону будущее. Какой-то решается вопрос, который будет какое-то принципиально важное значение на долгий период времени иметь именно для вас. Может быть, это у кого-то связано с автомобилем, у кого-то вот буквально так иногда аркан колесницы проигрывается, но для кого-то это дорога. Это далекое, может быть, путешествие. А может быть, вы туда не собирались, но как-то так складываться будут внезапно, опять же, обстоятельства, и вам придется этот вариант рассмотреть. Может быть, я такого не исключаю. У нас может быть как смена маршрута. Собирались в одно место, поедете в другое. Или так обстоятельства, как заехать куда-то вас попросят. Или какая-то встреча может быть по срокам перенесена. Или как место встречи. Будьте более гибкими, опять же. И где-то двойка пентаклей об этом тоже, об этой гибкости говорит. И может вы сами тут что-то пересмотрите. Я такого тоже не исключаю. И будьте внимательны, мои дорогие козероги, потому что именно в июне, ну, как удача идет в руки, и этому способствуют именно планетарные транзиты. Встречаются у нас 9 числа две волшебные планеты. В конечном итоге это как щедрый транзит. Планета малого счастья Венера встречается с Юпитером, планетой большого счастья. И с 9 по 13 это именно какой-то очень добрый период таких возможностей. Пусть это для кого-то будет очень важный разговор, а для кого-то, когда вы не поставите собственную мечту, не оставите ее, точнее, на какой-то неопределенный срок, а когда вы рассмотрите те варианты, которые сейчас именно в ваших руках, это тоже будет важно. Но давайте посмотрим, с кем это связано. С неожиданностями, вот конкретно так. Но и это карта импульса, поэтому и вас тоже может, ну, как посетить какая-то идея. Вот смотрите, для кого-то из вас или для тех, кто уже планирует, предположим, путешествие, какую-то поездку, или пусть это даже временное перемещение. Скажем так, вы допускаете, что будет много вот-вот дорог. Наверное, вас не обманывает ваша интуиция, предвидение, потому что, как и мир, у наших ног, можно сказать так. Это когда падают какие-то препоны. Когда мы раньше что-то не могли осуществить, а здесь у нас это получается. У кого-то может проиграться аркан колесницы и мир, работа посредством интернет, эфир, пространство, интернет. Для кого-то из вас тот проект, которым вы будете заниматься долгий период времени. Может быть, это даже смена работы, смена сферы деятельности. Вас может тут что-то такое заинтересовать, тогда не теряйте оптимизма, и даже если вы чувствуете себя в каком-то деле новичком, а именно это вот желание, да, себя попробовать в чем-то, тогда позвольте себе эту возможность. Ух ты! Да тут у вас вообще смена, смотрите, у нас тут пара. У кого-то смена на кону именно вашего статуса, может быть и по личной жизни, не исключаю, а у кого-то ведь и правда карьера. И тут может такая интересная история у вас закрутиться. Ну, пусть не у каждого, но, по крайней мере, у тех, кто к этому идет. У кого, может быть, я достаю карты, а вы уже знаете, о чем я говорю. Ну, знаете именно о себе что-то. Где-то это импонирует уже вашим энергиям. И ведь это те, кстати, по императрице энергии, когда да, только императрица может договориться с несговорчивым императором. Это все то, что я говорила по первой позиции. Значит, от того, как вы умело проведете какие-то беседы, важные встречи, важные разговоры, от этого будет зависеть напрямую ваше будущее. И это уже не про июнь. Это, скорее всего, ну, как минимум до конца года, а может быть и на годы вперед. К чему приготовиться? Король кубков. Возможно, есть человек, который непосредственно рожден под знаком зодиака, стихии воды, рыба, рак, скорпион. Но тут я больше вижу, вы знаете, нет,
Э, Ведь это тот человек, который готов делиться. Хотя у кого-то история любви, безусловно, кубки. Может быть, какая-то важная встреча. Рядом рядом с королем кубков у нас рыцарь кубков карта. И эта карта несет хорошее настроение, вдохновение, мои дорогие, какие-то возможности, как будто уйти от прошлого десятка мечей. Изящно завершено что-то должно быть у вас. Колет барон Рид трактует эту карту как изящное завершение. Вот у вас заканчивается период действительно ограничений. Аркан Мир и карта Колесница. Это не происходит за один момент, но так складываются события. И события, может быть, в жизни тех людей, с которыми вы контактируете, а возможно, которые вам еще встретятся в июне. И что происходит у них, или что вас, может быть, объединяет, как какая-то общая тема, которая знакома и человеку, и вам. Вот здесь что-то должно быть подведено, точнее, под знаменатель. А что это, с чем это связано? К чему приготовиться? А это как будто должен завершиться у вас период, ведь это карта внутренних страхов и вообще искаженного восприятия. Может быть, и мы сами перед собой иногда можем поставить какие-то задачи, а время нас поправляет. Оно нам как будто, когда идут события, да, вот каждый день приносит нам, элемент новизны всегда. И мы можем думать, что, надо же, как оно все оборачивается, да. Вот что-то подобное в вашей жизни происходит, и вы понимаете, что даже прежние какие-то взгляды, установки, они теперь не работают. Вот это именно должно быть завершено. Может быть, я не исключаю, вам придется больше с позиции эмпатии договариваться даже со сложными людьми. Тогда, мои дорогие козероги, есть в этом интерес. Итак, что же для вас, к чему приготовиться, к чему все идет? Как будто вот эта сила, как раз и карта говорит и о критическом мышлении. И когда мы сдерживаем свой импульс, вот я только что об этом сказала. Лев – прообраз нашего эго, но прекрасной деве на короткой цепочке он. Ну вот и нам придется где-то утихомиривать в себе собственные эмоции. Да, может быть, мы и планировали что-то одно. Не обойдется без поправок и какой-то коррективы июнь. Но ведь это ваша сила, мои дорогие. И это может быть, мои дорогие девочки, с учетом короля кубков, если мы говорим любовная история, то тогда какой-то человек может знаки внимания вам оказывать. Может быть, даже ревность, кстати, со стороны определенного человека, потому что это страстное желание быть рядом с вами. Мои дорогие мужчины, это у вас могут проиграться так вопросы любви, вопросы пары. Может быть, вы и встретите. Для кого-то я могу такое предположить. Я бы даже сказала задуматься для тех, кто в сольном варианте. А так ли уж мне важно мое одиночество? Может быть, пора расширить горизонты собственного общения. Тогда вас может свести судьба с какой-то очень интересной девушкой, женщиной. Не исключаю. Но, может быть, и есть такой предмет желаний. Но тогда, скорее всего, вы будете продумывать, каким образом вы будете действовать и как. Но где-то дипломатом быть придется. Сила ваша, даже проходя какой-то, может быть, опыт такой, когда мы понимаем, что, желания были одни, а время подкорректировало и нас, и желания. Но все равно это не остановка, мы идем вперед. Как изменится ваша жизнь? Может быть, вам придется на протяжении июня слышать, но я об этом говорила. Иногда эту карту информационного хаоса называют. Так вот, будьте готовы к тому, что вы будете слышать самую такую разношерстную информацию. Она может вас как и ставить в тупик, она может вас чем-то радовать, вдохновлять. И тут вот так двояко. Тут, знаете, не очаровывайся, чтобы не разочаровываться, безусловно, потому что здесь могут быть и люди не совсем надежные, мои дорогие. Или будьте готовы к тому, что у людей тоже что-то будет меняться. Но даже если мы говорим об информации, как будто много информации придет в июне, и вам ее придется постоянно перепроверять. Будет, безусловно, какое-то рациональное зерно. Но прежде чем мы как раскопаем эту кучу, и вот именно это зернышко сможем выудить среди большого объема информации, для этого нам придется проделать какую-то работу. В конечном итоге четверка пентаклей. Я не исключаю,
что какой-то финансовый интерес. Иногда это, кстати, карта ревности. Вот у кого-то это может быть, ну, вот с таким поворотом. Личная история. Ревность ваша или по отношению к вам. Но больше это карта вообще стабильности. И мне хочется сказать, как изменится ваша жизнь. Тут как жизнь стремится, чтобы было больше радости, счастья, карта праздника. Чтобы какие-то непонятные третьи факторы, непонятные сомнения, может быть, именно в течение июня были разрешены. Чтобы в конечном итоге вот этот якорь, ведь это где-то карта уверенности, стабильности, вот именно якоря. То, что мы можем, не то, что, ну, может быть, мы мечтали о многом, а вот нам сейчас, как жизнь, говорит, вот у тебя есть такие ресурсы, у тебя есть такие возможности. И вот с этим совсем, если вы взаимодействуете, то тогда и больше будет понимания, да, куда я иду, может быть, и так, что следует продолжать, а что вы будете завершать. Ну все же, давайте еще одну карту. Так как же изменится ваша жизнь? Старший аркан, опять же. В целом это карта выздоровления. Избавление от боли, избавление от страданий. Вот этот аркан, он всегда делит нашу жизнь на период до и после. И есть колода, мне очень нравится, как называется 20-й старший аркан. Это колесо года, пусть мы на другой колоде с вами смотрим, но это называется «Дорога к свету». И вот эти темные карты, да, видимо, на протяжении июня с какой-то темнотой, которая сложилась, может быть, до этого момента. Вот вам нужно будет прояснить и информационно найти рационально, опять же, зерно, так и, может быть, и с людьми, с некоторыми. Тут тоже пересмотреть ваши отношения. Отдаленное будущее. Радость, мои дорогие. Пожалуйста, вестники, добрые вести. Может быть, это вести от ваших детей. Иногда и дети. Может быть, я не исключаю отдаленное будущее. Конкретный человек, пусть он не моложе вас, а может быть даже и старше, но иногда вот идет по этой карте некоторый инфантилизм. Но хоть она и сама по себе прекрасная и добрая энергия, но все же она говорит, не замечтайся, это мы смотрим на отдаленное будущее. Здесь будет какое-то, все же я больше вижу, доброе событие. Доброе событие, которое может начинаться, отдаленное будущее, поворотное событие. Сейчас как в ваших руках колесо фортуны. Или пусть это невидимая аура, возможно, и буквально с 9 по 13 у кого-то совпадет, плюс-минус там сколько-то дней. Какая-то ситуация сама стремится к тому, чтобы вот выровняться. И вам вот нужно вписаться вот в этот судьбоносный поворот и буквально времени не упустить. Ведь иногда это карта скорости. Не отложить чего-то на потом. Может быть, вам кто-то в отдаленном будущем предложит, ну, к примеру, тот вариант, который, и неважно, личная жизнь, работа, достижения, но вам тут могут что-то предложить такое, вот я больше вижу теперь так этот дуплет, что вы можете счесть ерундой. Или вот если я сказала инфантилизм, что что-то незрелое, вам покажется какое-то предложение или новость тоже какой-то незрелой. Вы люди стабильные, вы люди сильные, поэтому вам лучше вот синица в руках, чем какой-то там журавль, где он там летает. А тут что-то в виде журавля вам может прийти. И это будет означать какой-то поворотный момент в вашей судьбе. И так выглядит фортуна. Но замечтаться нельзя. Вам ничто не мешает. Вот на последующий период вам как будто... По отшельнику я люблю именно эту карту, даже если нам придется какой-то путь проделать в одиночку. А может быть, решить некоторые вопросы с позиции, что я буду делать, если в любой момент что-то пойдет не так. Я не исключаю и этого. Но два старших аркана говорят, в отдаленном будущем, Козерог, приготовься, здесь будет какой-то поворот судьбы, когда тебе придется в каких-то новых энергиях, с новыми методами подойти к какому-то вопросу или к теме вашей жизни. При этом, да, мудрые решения, ведь это карта мудреца, принимать. Когда и себя нужно обезопасить, да, так и нужно не упустить саму по себе возможность, потому что фортуна. Вы знаете, каким-то нетрадиционным, хочется сказать, способом судьба пытается вас избавить от разочарования. И вместе с тем она будет такие
Ну, как загадочные моменты создавать, когда непонятно, как поступить. Будьте к этому тоже готовы. Поэтому, ну, может быть, вот этот запасной аэродром, как я уже не единожды сегодня говорила, или когда, знаете, какое-то отступление, когда, может быть, вам нужно будет так просчитывать буквально детально свои последующие шаги, что-то подмечать вокруг, что происходит в вас. Да, тут не все будет идти гладко, вот будьте к этому готовы, это отдаленное будущее. Здесь вы можете услышать, ведь по этой карте это бунтарь иногда без причины. Это нам кто-то говорит ту информацию, которая нас расстраивает. Но именно в этой информации есть правда. Правду иногда нам подают так не очень тактично. Но поэтому приготовьтесь, мои дорогие. Может быть, отдаленное будущее, возможно, это тот период, который будет конец июня. Возможно, отдаленное будущее – это где-то уже летние месяцы, июль и август, когда не все вам будет нравиться. Вот будьте готовы. Предупрежден, значит, уже вооружен. Но, значит, любую информацию мы можем воспринимать или плохо, или хорошо. Это как первый такой посыл, который нам дает наше сознание именно через эмоции. А вот именно эмоции вам здесь могут помешать. Вы с чем-то можете быть не согласны. Но ваша карта. Видимо, победит в вас рационализм. Ну, иногда эта карта олицетворяет консерватизм, когда не упустить с одной стороны какую-то возможность, опять же, фортуна. Но это какая-то сложная конфигурация вас ожидает, возможно, до конца лета. Давайте карту совет. Если мы июнь, вам высшие силы помогают. Может быть, это и не только на июнь. Здесь карта финансового успеха. Значит, деньги приходят. Может быть, да, это у кого-то будет крупная сумма денег. Но тогда мы не тратим все равно. То есть минимальные какие-то расходы, понятно, по двойке пентаклей. Потому что у вас же на кону, вы посмотрите, сколько у вас выпало старших арканов. И у вас выпал статус, мои дорогие. Может быть, и какие-то поездки, переезды. Я не исключаю, более того, что у вас это для кого-то из вас вообще конфигурация жизни меняется на более долгий срок. Вы какое-то важное решение, может быть, и связанное со сменой работы, со сменой места жительства. Может быть, по личной жизни тут тоже что-то подобное происходит. А может быть, и сложность в том состоит, что нам придется самих себя где-то корректировать. Тоже этого не исключаю. Но ведь эта карта всегда говорит о том, что воспользуйся. Воспользуйся этим моментом. Не скажи себе, как будто нет. Может быть, и не уйди с головой в работу, кстати. Вы можете, я это точно знаю. А карта будет говорить, что если высшие силы тебе сейчас помогают, то это тот момент, который может неизвестно, когда повториться в вашей жизни, поэтому для вас июнь может подарить что-то волшебное, мои дорогие любимые козероги. Правда, не упустите. Перекладывайте на себя. А я благодарю вас, мои дорогие, за ваше участие, за вашу поддержку моего творчества, за ваши добрые комментарии и что вы смотрите мои видео. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте публикации на моем сайте, подписывайтесь на телеграм-канал, ссылки в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.